В этом видео вы увидите. Смотри, а вот это вот, назовем так, в процессе. А это подарок от клиента. Донор. Что моргает глазками на камеру. Она не утопленная. Очередная маздочка, утопленник. Да, конечно, он сильнее замят, чем я думал. Чикаго. Женя! Готовимся к походу. Мне кажется, ли это знаменитая платформа 9 3/4?